Привет, мы играем в метель. Наконец-то у меня она скачалась. Наконец-то она у меня скачалась. Это мне непонятно было. Так. Выбрать нужно этого нашего убийцу. Ну как, маньяка, классический мясник, противогаз, садиста, маска психопата. Не знаю, давайте узнаем считалочку. Я хоронки потеряшки раздавал всем орешкам 2, там и 3, а орешкой будешь ты. Так, противогаз, садиста. Выбран. Все, назад. За кого бы играть? Ночь в холодном подвале. Сегодня у подруги была вечеринка. Много гостей. Я хорошо провела время. Что? К часу ночи я начала собираться. Вышла на улицу и села в городское такси. За окном машины ничего не было видно, была сильная метель. Мы ехали около часа до моего дома. Наконец машина остановилась, и таксист с ухмылкой сказал: «Приехали». Когда я вышла, вокруг был сплошной лес. Не успев ничего сказать, я получила удар в голову и потеряла сознание. Проснулась в старом подвале от громкого шума в соседней комнате. Через мгновение шум прекратился, и появился он. Ясно. Так, по ничему, по игре я понял то, что нам нужно сбежать от маньяка. Когда я смотрел этот, как, летсплей, ну как, наполовину летсплей по этой игре. Очень надо было сбежать от маньяка. Сейчас я чуть-чуть забыл, что-то. Вроде сейчас я вспомню, что надо сделать. Напильником решетку пропилить. Если ты попадешь сейчас сколько-то раз там, и, по-моему, нужно будет заново проходить. Так, надоели эти рекламы, в жопу они нужны. И теперь еще ждать 3 часа, пока она загрузится. Да. Лом. Круто. Вот здесь я понял, что вот эта штука лежит. Там. Ключ. Опа. Нужно поскорее найти выход. Так, погодите. Нужно прибавить яркость. Я помню, что я хочу. Я хочу посмотреть. Я помню, что можно, знаете, как сделать? Смотрите. То, что можно, хочешь его привлечь внимание, потом уйти туда, и все. Твою же. Что за шум? Надеюсь, он ничего не заметит. Надо запомнить, какой код на двери, потому что там я вот помню фигню. Нужно чуть звук прибавить. Если вам не слышно, тогда... Давай, где он? Долбаный компрессор. 207, 207. Пока короче. он занят, у меня есть время заглянуть в его комнату.
207. Потом заглянем. 207, 207, 207. Ладно. Нормально. А? 200. Так, Погоди. погоди-ка. Его ничего не увидел. Здесь кто-то был? Нет. Ну, вроде все на месте. Лишь бы и было все на месте. Слишком темно, почему-то я вижу со своего экрана. 200. Так. Стираем. 207. Опа. Ручка. Вот от этого. Не очень. Не очень помню, что надо сделать. Так, теперь. Что надо делать? Теперь что сюда? Погоди. Положить сюда и что, сдавить эту не. Что? У нас ничего нет. Что надо сделать, но я не понимаю. О, комп. Сейчас зайдем. А что если зайти комп? Зайти в эту же игру, в которую я сейчас играю с этого компа, и поиграть. Зачем мне нужен комп? Найди. Сейчас сломать микро. Погоди. Воя. Проклятие. А, что за шум? И зайти обратно. Вот и все. Здесь он ничего не заметит. И говорит прям как эта девка. Через эту трубу вроде нам пускают эту жидкость сраную. О, забежал. А? Так, погоди-ка. Не, ну в принципе он ничего не должен занять. Здесь кто-то был? Ну, вроде все на месте. Да, на месте. Прикинь, сейчас дверь откроют, ты скажешь. Ага, попалась. Ты там где, блин? Не, погоди, а где он там реально? Он что, он там все проверяет? Слушай, ты там надоел мне. Ну где он? Мне кажется, что он там залагал. Да, походу он залагал. Даже чуть-чуть заметно, что здесь дырка. Ну, вентиль перекрыт, я помню, с той игры. Ключи. Я сразу открываю, все запоминаю и... Рычаг. Подожди, он что, залагал где-то? Или что, я не понимаю.
Я не знаю, что делаем. Честно, у него тут чуть-чуть бардак, он просто взял, поставил там вот эту штуку хотя бы, либо под шкаф и все. Ну, я не знаю, у него тут реально бардак чуть. Почему он живет в этой комнатушке? Чистый лист бумаги. Сейчас не лучшее время, чтобы включать компрессор. Сейчас не лучшее время, чтобы включать компрессор. Нет питания. Что-то делать. Что, куда мы тут? Так, погодите. Я не понимаю, что тут надо делать. Второй этаж. Погодите, а что-то я там в том этом не видел. В летсплее я такой штуки не видел. А не надо мне кусок нормально не так. Погодите-ка. Бать, не ищи. Найди ты. Я знаю, что ты мог картофель. Я тоже такой мог. Купить невидимые чернила, выкинуть мусор, поставить будильник, положить ключ, карту в сейф. В сейф, погоди-ка, в сейф. А сейф-то у него 207. А, нет, тут уже 4-парольный. Это не открытие, знаю. Четыре. Ребята, я ничего не знаю, что сделать. Подсказка нафиг, что еще, не знаю. Сейчас пойдет реклама, ребят.